начиналась не с меча. Она с косы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не касалась. И стрелами звеневшие бои лишь прерывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи оседлан был хозяином на пашне. В руках веселых только от трудов, по добродушью иногда не сразу, возмездие вздымалось, это да, но жажды крови не было ни разу. А кои верх одерживали орды, прости, Россия, беды сыновей, когда бы не усобицы князей, то как же ордам дали бы по мордам? Но только подлость радовалась зря. С богатырем недолговечны шутки. Да, можно обмануть богатыря, но победить вот это уже дудки. Ведь это было так же бы смешно, как, скажем, биться с солнцем и луной. Тому порукой озеро Чудское, река Непрядва и Бородино. И если тьмы тевтонцев и льботые нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия сто крат еще прекрасней и сильней. В схватке с самой лютою войною она и ад сумела превозмочь. Тому порукой города-герои в огнях салюта праздничную ночь. И вечно тем сильна страна моя, что никого нигде не унижала. Ведь доброта сильнее, чем война, как без корысти действий не лежала. Встает заря светла и горяча, и будет так вовеки нерушимо. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима.